Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Контроль над городами Шахтерский и Красный Луч полностью отрежет боевиков ДНР от ЛНР. Так считает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. В зоне проведения АТО происходят постоянные изменения оперативной обстановки. А значит, говорить о полном разъединении группировок ЛНР и ДНР можно будет только после взятия под полный контроль указанных городов. Вместе с тем за прошедшую неделю были зафиксированы случаи разминирования боевиками местности на границе с Российской Федерацией, что может говорить о подготовке террористами путей отступления на территорию России, но также это может означать и подготовку запасных маршрутов для доставки российских наемников и оружия, отмечает эксперт. За последние сутки силы АТО наступали по четырем направлениям, 26 раз вступив в перестрелку с террористами. Боевики понесли большие потери живой силы и техники. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБО Андрей Лысенко. По его словам, антитеррористическая операция остановлена не будет. Поэтому мирному населению советуют оставить Донецк и Луганск. Ведь боевики продолжают обстреливать жилые районы этих городов, чтобы создать условия для ввода российских войск под видом гуманитарной миссии. Андрей Лысенко также озвучил цифры погибших силовиков с начала проведения АТО. У борьбе за Украины за останню добу. В борьбе за освобождение Украины погибло за последние сутки 6 военнослужащих. Ранены 24 украинских защитника. Всем им предоставлена необходимая медицинская помощь. Также могу огласить общие наши потери. За время проведения антитеррористической операции по состоянию на 9 часов утра сегодняшнего дня погибло 568 украинских военнослужащих, ранены 2120. Ситуация в Луганске остается критической. Девятый день в городе нет электроэнергии и водоснабжения. Не работает мобильная стационарная связь. Большинство магазинов закрыты, продукты продают сладков, сообщает пресс-служба Горсовета. Не удается полностью вывозить мусор. Несмотря на отсутствие электроэнергии, в городе продолжают печь хлеб, обеспечивая луганчане необходимой продукции. В городе не выплачивают пенсии, зарплаты и социальную помощь. По сообщениям горожан, террористы продолжают обстреливать районы Луганска. Напряженная обстановка и в Донецке. Как сообщает местный гурсовет, в Кировском и Ленинском районах периодически слышны звуки взрывов. Обесточенными остаются две электрические подстанции. Из-за этого без электроэнергии около пяти тысяч человек. А также здание областного пенсионного фонда городской налоговой инспекции завод «Точмаш». Ежедневно в Донецке регистрируют до 30 повреждений газопроводов. На утро в областном центре без газа оставались почти полторы тысячи абонентов. Ситуацию в Украине в эти минуты обсуждают президент Украины Петр Порошенко и президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу. Также у европейского лидера запланирован сегодня разговор с Владимиром Путиным. Как отмечает президент Еврокомиссии, политики попробуют найти пути деэскалации конфликта в Украине и доставки гуманитарной помощи жителям пострадавших районов. Украине необходима армия нового типа, так считает первый замглава администрации президента Украины Юрий Косюк. За последние несколько десятков лет изменился не только арсенал армии, но и сам характер войн. По словам Юрия Косюка, это уже не война моторова, а война высоких технологий. Потому украинская армия должна оснащаться высокоточным оружием. Первый замглава администрации президента также отметил, что Украина владеет целым рядом достаточно современных разработок в этой сфере. А отечественный военно-промышленный комплекс имеет необходимый мощности для самостоятельного производства высокоточного оружия. На счета Минобороны в рамках акции «Поддержи украинскую армию» поступило почти 142 миллиона гривен. Об этом сообщают в Министерстве обороны. Из этой суммы 132 миллиона гривен пойдут на материально-техническое оснащение армии. Остальные средства – на медицинское обеспечение. Министерство обороны и вооруженные силы Украины выражают искреннюю благодарность всем, кто присоединился к благотворительной акции. Укрзалезница готова к акционированию. В госадминистрации железнодорожного транспорта стартовал конкурс по определению компании оценщика активов монополиста, которые войдут в уставной капитал будущего акционерного общества. В конкурсе принимают участие три претендента. Минимальная цена, предложенная за услуги оценки, 3 миллиона 800 тысяч гривен, максимальная 17 миллионов. Победитель будет определен 15 августа. Ему предстоит оценить основные средства предприятия Укрзалезницы стоимостью около 8 84 миллионов гривен, включая подвижной состав, объекты незавершенного строительства и земельные участки. Работы должны быть выполнены не позднее октября текущего года. Данная процедура, была... Данная процедура у нас была подготовлена и осуществлена в соответствии с постановлением Кабмина, в котором перечислены шаги, которые необходимо осуществить для реформирования железнодорожной отрасли. Указаны конкретные сроки и условия. Значит, в критериях оценки к данной процедуре определяющими являются цена, опыт работы, в том числе в аналогичной сфере, также срок предоставления услуг. Для нас очень важно, чтобы мы выполнили постановление Кабмина. Для нас очень важно, чтобы мы выполнили Кабмина. Крым остался без украинского молока. Вследствие запрета России ввоза украинской молочки на полуострове стремительно пустеют прилавки магазинов. Местные производители выпускали молочную продукцию сырья, поступавшего с материковой Украины. В свою очередь, Россия не может обеспечить готовой продукции сырьем территорию полуострова. На российско-украинской торговой войне наживаются мошенники. Жители Ялты купили несколько пакетов молока российского производства. Внутри оказалась обыкновенная вода. И вот вытекает из пачки. Вот она течет. Чистая водичка. Наши соседи россияне, конечно, сами сначала не поверили, очень долго смеялись всему этому делу. Ну вот посмотрите, что льется из второй пачки. Чистейшая водичка. Таможенные органы Латвии проводят полную проверку багажа граждан, прибывающих из Беларуси и России на любом виде транспорта. Для провозки запрещены практически все мясо-молочные продукты, даже для собственного потребления. Официальная причина меры по ограничению распространения африканской чумы свиней. Однако в Россельхознадзоре отмечают, что запрет на провоз российских продуктов имеет политическую мотивацию. Японское рейтинговое агентство GCR понизило долгосрочные рейтинги России до негативного. Японские аналитики считают, что экономическая ситуация... В России ухудшилось за последние два года и может усугубиться еще больше из-за последствий украинского кризиса и экономических санкций. Уже в текущем году Россия может скатиться в рецессию, а растущий отток капитала, обусловленный снижением доверия к стране международных инвесторов, может привести к значительной девальвации рубля. Следует добавить, что негативные рейтинги российской экономики также присвоили агентства Fitch и Standard Poor's. Интернет с паспортом. Власти Российской Федерации вводят ограничения на пользование Wi-Fi. В точках организованного доступа пользователям придется идентифицировать свою личность. Информация должна быть открыта для запроса органов надзора на протяжении полугода. Впрочем, нововведение не будет касаться парков, больниц, метро и прочих публичных мест. А вот действие другого закона о блогерах может ощутимо ударить по информационной свободе граждан, отмечают эксперты. Создаются такие условия, в которых люди в принципе не хотят распространять информацию о себе или обмениваться информацией. Наверняка все знают про закон, который назвали законом про блогеров, по которому блогер, публикации которого просматривают несколько тысяч читателей, должен регистрироваться в Роскомнадзоре. стал ли абитуриент студентом или нет, будет известно уже сегодня. Не позднее 15 часов украинские вузы должны были издать приказы о зачислении поступающих на бюджет дневную форму обучения. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства образования и науки Украины. Приказы обнародуют на информационных стендах приемных комиссий и веб-сайтах высших учебных заведений. А уже завтра начнется зачисление контрактников. Оно продлится до 18 августа. При этом прием заявлений и документов в высших учебных заведениях на Донбассе продлят до 15. 12 сентября. И в конце о погоде в Украине похолодает. На следующей неделе прогнозируют синоптики. С 18 августа на большей части страны пройдут грозовые дожди. И только на востоке и юге будет удерживаться жаркая и сухая погода. Сообщает директор гидромедцентра Николай Кульбеда. По его словам, в северных и центральных областях 16 и 18 августа пройдут грозы. а темпер... Термометры покажут комфортные 26 градусов. Несмотря на снижение температуры, уровень пожарной опасности в некоторых областях Украины остается максимально высоким. В очень многих регионах Украины состояние пожарной опасности является чрезвычайным. В течение следующей недели в Украине будет переменный характер погоды и показатель будет меняться в зависимости от режима выпадения осадков. Но при любых условиях он будет сохраняться очень высокого класса в южных, восточных областях, а также некоторых центральных. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. До встречи.